И есть такая писательница по имени Саша Таран. Она живет в сарае у леса и строит свою библиотеку, но она очень стесняется называть себя писателем и вести блог, потому что считает, что она ничему не может научить людей. И зачем им эта вся информация? Но блог вести ей нужно, потому что творческому человеку без блога сейчас никуда. И вот она ходит целыми днями, мучается, пишет книги и думает, как же ей развивать свой блог. Хватит так грустно. Лето такое короткое.